За три роки з 2008 по 2011, активи понад 200 кредитних союзів знизились з 6 мільярдів гривень до 2,5 мільярдів. За цей же час із державного реєстра фінустанов було виключено понад 200 кредитних спілок. Вражаючи цифри і негативні тенденції пояснюється відсутністю ефективної правової бази у царині регулювання діяльності кредитних спілок, впевнені учасники ринку і пропонується виправити новим проектом закону про відновлення платоспроможності або ліквідації. банковских установ Украины. Наш законопроект 5107 отличается тем, что мы предусматриваем, что ресурс, который выделяется государством, не направляется напрямую на осуществление выплат, а направляется во вновь выдаваемые кредиты. Хочу подчеркнуть, что статус этих кредитов будет особенным. То есть это кредиты которые вот такие проблемные наши кредитные союзы должны будут выдавать за счет государственных средств. То есть включаются все предусмотренные законодательством механизмы контроля за целевым использованием этих средств. Второй момент это то, что если государство является конечным кредитором, то оно может определять приоритетное направление сельхозпроизводителя, либо энергосберегающие технологии, утепление домов, окон и так далее. Мы считаем, что при умелом использовании Министерства экономики государство в целом получит позитивный эффект от того, что будут направлены средства в кредитование. Таким чином держава створила сприятливые умовы для работы кредитных спилок, И такими есть стандарты международных кооперативных принципов. При э, расчет с вкладчиками, которые все так же терпеливо ждут своих средств, начнет осуществляться, грубо говоря, уже через месяц после выдачи первых кредитов. Потому что как только мы за счет рефинансирования начнем выдавать первые же кредиты, там э, будут предусмотрены, например, ежемесячные платежи, и по этим платежам деньги начнут поступать э, буквально там через месяц-два. Если мы вообще ставим себе за восстановить кредитный союз и его функциональность, то э, государство создает по этому законопроекту режим наибольшего благоприятного для таких кредитных союзов. Мы должны дать обществу результат. Восстановленный кредитный союз, удовлетворенные вкладчики, Создане робочі міста і конічному ітоді даже укріплення національної дініжної дініці. Крім цього, ініціатори законопроекту пропонують створити спеціальний державний орган, який буде аналізувати фінансове становище кредитних спілок та займатиметься відновленням їх платоспроможності. Учасники ринку переконані, для цього потрібен комплекс заходів, зокрема, надання рефінансування за рахунок механізмів підтримки ліквідності, пом'якшення фінансових нормативів, ліцензійних умов та зменшення оподаткування. Все, чтобы создать условия для восстановления и эффективной работы небанковского финансового сектора Украины.